понял, глуши. Не, масло не хуярит. Вот здесь вот кто-то хуярит, говорит, я сейчас вылезу вам ебальники наколочу. Вот здесь вот, в начале. Вот из-под вот этой тяги, он говорит, я сейчас вылезу, по ебальнику все получите. Вот это тяга долго. Кто это? Я не знаю. Александр Шатуненко? Нет, это какой-то, наверное, фиксик, но он где-то вот прямо вот здесь вот спереди прямо слышится.